Маленькая, давай кушай, кушай. Доброе утро. Девочка моя, стрелка, белка моя. Давай кушай, все хорошо будет. Это вкусно, специально вкусная еда для собак. Что у вас такое, малыш? Ты простудилась, наверное, да? Все, курочку ты, спинки курочки ты очень любишь, я знаю. Моя красавица. Все, побежал я других кормить. Может быть, сегодня еще и стрелку приволоку сюда, потому что она там тоже в проблеме.